غرامي، انت نور عمري وابتساماتي، انت حبيبي وانت غرامي، انت نور عمري وابتساماتي. Восток, Восток, ты так прекрасен, ты теплотой сердец красив, даришь восходы и закаты, и красотой девиц пленишь. Качнет бедрами девы в солнце, и замирает сердце вмиг. Ах, если б встать на миг вселенной, обнять бы милый женский лик. И мы с вами сможем это сделать, о драгоценнейшие зрители, вместе с коллективом «Амани» поселка Летнереченский.
сердце пламень зажигая, барабаны спорят вновь, и волною стан играет, и в глазах горит любовь. Каждый шаг звучит монетой, шорох платья взгляд дурманит. Что не жест, то песня ветра, что не взгляд, то сердце ранит. На сцене Диана Каракян, коллектив восточного танца «Жасмин», город Сегежа. Let's go.